сегодня собрались на митинг протеста против решений киевской администрации, учителя, предпринимателей, у людей, у которых забирают культурные залы, учреждения, у которых забивают, забирают детские театры. Все собрались здесь, чтобы высказать свое недоверие киевской власти. На сегодняшний день э, готовы были поддержать и э, хотят поддержать э, партии регионов, Бюр, Кличко, хотят вынести с голоса, потому что долги не дает внести э, повестку дня эти вопросы про этих преступных решений. Вынести с голоса эти решения. Их выносили уже больше 10 раз. Толки не хочет ставить их на голосование. Сейчас милиция теснила людей со сцены, Выбрали сцену, включили э, микрофоны. На сегодняшний день, на сегодняшний момент сейчас идет э, жесткая борьба внутри сессии для того, чтобы вынесли эти вопросы. Власть знает, что если вынесут эти вопросы, депутаты готовы их скасывать, проголосовать за их Но, к сожалению, ДОВ, которого поставил Леонид Михайлович Черновецкий, не выносит эти решения. Ждем результата. Сейчас внутри идет борьба.